Kelompok militer Rusia berhasil membersihkan benteng besar pasukan Ukraina. Rekamannya beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 18 Mei 2024. Unit penyerangan Rusia melakukan penyisiran di wilayah musuhnya, tepatnya 40 km dari Ugledar. Mereka menemukan markas militer Ukraina. Infanteri angkatan bersenjata Ukraina terdeteksi drone pengintai Rusia. Para prajurit mencoba mengerahkan kekuatan mereka untuk menghentikan pasukan Rusia. Namun manuver milik pasukan Zelensky itu terlihat dari udara. Serangan dengan tepat mengenai sasaran yang berada di benteng pertahanan Ukraina. Tidak diketahui apakah ada korban jiwa dalam insiden ini. Вижу, наблюдаю их. Вот три карандаша. Все, вылезли, заходят. Все, смотрите путем влево-вправо, осматривайтесь. Сейчас норки там будут. Штурмовики группировки «Восток» из Бурятии незаметно под покровом ночи подходят к позициям националистов в районе Урожайного. Все, красавчик, давай. Двигайся дальше. Опорник почти взят. Противник, видя это, посылает запоздалое подкрепление. Наш коптер вовремя засекает боевиков, которые пытаются приблизиться к месту боя. Наши или нет? Нет, они в нашу сторону стволы направляют. Видя российскую птичку, националисты бегут и пытаются залечь. Дрон напугал их одним своим появлением. Через несколько минут по ним был нанесен удар артиллерии. Тем временем опорник зачищен, штурм прошел блестяще. Наши бойцы уничтожили 4 боевиков и закрепились на их позициях. Pasukan pertahanan Ukraina tiap harinya menerima serangan dari militer Rusia. Terbukti dalam sebuah video yang beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 18 Mei 2024. Artileri dari kelompok tengah mendarat ke arah target yang telah dipantau. Mengandalkan bantuan drone, titik koordinat bisa didapatkan pasukan Rusia. Menghancurkan MLRS Rak-12 Kroasia milik Ukraina di sana. Setelah tembakan proyektil yang akurat, peluncur roket spontan terkejut. Dapat dilihat dalam rekaman, api dan asap bermunculan setelah amunisi dijatuhkan. Tidak diketahui lokasi insiden ini terjadi, namun yang pasti pasukan Ukraina menerima kerugian baru atas peristiwa ini. Angkatan bersenjata Rusia baru-baru ini merilis sebuah video saat prajurit mereka melemparkan rentetan granat ke tempat persembunyian tentara Ukraina. Terlihat momen tersebut direkam langsung oleh kamera udara Rusia yang berada di lokasi pertempuran. Rekaman detik-detik penyerangan kemudian diunggah dan beredar di aplikasi perpesanan Telegram pada Sabtu 18 Mei 2024. Awalnya tampak prajurit Moskow sedang mendekati sebuah bangunan setengah hancur yang diduga sebagai tempat persembunyian tentara Kiev. Untuk memastikannya, prajurit Rusia mendekati bangunan tersebut dan benar saja, di sana memang terdapat tentara Ukraina di dalamnya. Menyaksikan hal tersebut, akhirnya dengan sigap, pejuang Rusia langsung melemparkan granat ke arah bangunan target, yang membuat semua tentara Ukraina di dalamnya tewas seketika. Sementara itu, dituliskan dalam keterangan unggahan, peristiwa ini terjadi di wilayah Klesevka. Sejak rekaman ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet.
Hingga kini militer Rusia masih terus menggempur habis-habisan sejumlah wilayah yang ada di Ukraina. Setiap detik militer Ukraina dibuat kewalahan dan semakin terdesak hingga tak ada pilihan lagi bagi mereka. Antara nekat untuk terus mengangkat senjata atau memilih untuk sukarela menyerahkan diri. Terbaru sebuah video yang ramai beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 18 Mei 2024 memperlihatkan saat prajurit Ukraina menyerah kepada prajurit Rusia. Tampak wajah para tentara Ukraina tersebut tegang ketika sedang diinterogasi oleh prajurit Rusia. Dijelaskan dalam keterangan unggahan, militer Ukraina dari Brigade Omre ke-110 menyerahkan secara sukarela kepada pasukan Rusia di daerah Oseretino. Video ini viral serta mendapat beragam komentar dari warganet. Дата рождения 79, 25, 28. Прожитие такой области. Житомирская область, область Украины. Мобилизованный, контракт, мобилизованный. Должность какая-то. Солдат. Все солдаты. Бригады. Angkatan bersenjata Rusia mengklaim militer Ukraina makin kehilangan posisinya di garis depan. Hal ini lantaran Rusia terus mengirim serangan granat. Rekaman detik-detik Rusia menjatuhkan granat beredar di Telegram pada Jumat 17 Mei 2024. Rusia menargetkan sejumlah parit militer Ukraina. Dalam keterangan unggahan disebutkan selama pengintaian udara, operator drone tempur dari pasukan khusus ke-58 Rusia menemukan posisi di hutan Stepa yang secara aktif digunakan oleh nasionalis Ukraina. Berkat amunisi yang dijatuhkan dan kerja efektif dari operator unit, posisi musuh dapat dikalahkan, klaim Rusia. Namun pasukan Putin tidak merincikan total pasukan yang dieliminir. Dan diketahui menurut laporan terkini, Rusia masih gencar menyerang beberapa wilayah Ukraina menggunakan roket dan artilerinya. Ukraina yang telah digempur Rusia selama lebih dari 2 tahun kian kewalahan menghadapi serangan tanpa henti. С 11 по 17 мая вооруженными силами Российской Федерации нанесено 28 групповых ударов высокоточным оружием и беспилотными летательными аппаратами, в результате которых поражены командные пункты, объекты военной аэродромной инфраструктуры, средства противовоздушной обороны, арсеналы, базы горючего вооруженных сил Украины, а также цеха по производству и места хранения безэкипажных катеров и ударных беспилотных летательных аппаратов. Также поражались пункты временной дислокации подразделений националистических формирований и иностранных наемников. В течение недели подразделения группировки ВОС-Север в результате активных действий освободили 12 населенных пунктов в Харьковской области. Борисовка, Бугроватка, Гатище, Глубокая, Красная, Лукьянцы, Мараховец, Огурцово, Олейниково, Плетневка, Пыльная, Стрелячья и продолжают продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение живой силе и технике 5 бригад Вооруженных сил Украины, 4 бригад теробороны и 15-го пограничного отряда Украины в районах населенных пунктов Веселая, Волчанск, Деркачи, Нескучная, Красная и Липцы Харьковской области. Отражена 21 контратака штурмовых групп Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Глубокая, Тихая и Старица Харьковской области. За неделю на данном направлении потери противника составили
до 1175 военнослужащих, 10 танков, 14 боевых бронированных машин, 45 автомобилей, 13 боевых машин реактивных систем залпового огня, в том числе 6 боевых машин РСЗО «Вампир» чешского производства, 26 орудий полевой артиллерии, а также 5 боевых машин зенитно-ракетных комплексов «Бук» и «Стрела-10». Подразделения западной группировки войск продолжали занимать более выгодные рубежи и нанесли поражение формированием 18 бригад противника в районах населенных пунктов Артемовка, Макеевка Луганской Народной Республики, Кисловка, Синьковка Харьковской области, Ямполовка, Красный Лиман и Торская Донецкой Народной Республики. Отразили 37 контратак штурмовых групп 8 бригад Вооруженных сил Украины, а также 2 бригад Нацгвардии в районах населенных пунктов Червоная Деброва, Новоегоровка, Стельмаховка, Невская Луганской Народной Республики, Берестовое, Кисловка и Ольшаны Харьковской области. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 960 военнослужащих, 2 танка, 9 боевых бронированных машин, 24 автомобиля, 4 боевые машины реактивных систем залпового огня «Град» и «Верба», 25 орудий полевой артиллерии, из которых 5 производства США. Кроме того, уничтожены 2 полевых склада боеприпасов. Подразделения южной группировки войск в ходе ведения активных боевых действий продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение живой силе и технике 6 штурмовых, 10 механизированных бригад и 7 бригад теробороны в районах населенных пунктов Андреевка, Антоновка, Георгиевка, Григоровка, Клещеевка, Курдюмовка, Поросковеевка и Новомихайловка Донецкой Народной Республики. Отразили 9 контратак штурмовых подразделений Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Белогоровка Луганской Народной Республики, Раздоловка, Красная, Спорная и Часов Яр Донецкой Народной Республики. Противник за неделю на данном направлении потерял до 3725 военнослужащих, 8 танков, в том числе 5 «Леопард-2А1» производства ФРГ, 13 боевых бронированных машин, 55 автомобилей, боевую машину реактивной системы залпового огня «Град», 47 орудий полевой артиллерии, из которых 22 иностранного производства. Также уничтожены 3 станции радиоэлектронной борьбы «Нота» и «Буковель-АД», 2 станции контрбатарейной борьбы производства США и 16 полевых складов боеприпасов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате успешных действий освободили населенный пункт Керамик Донецкой Народной Республики, улучшили положение по переднему краю и нанесли поражение формированием 14 бригад Вооруженных сил Украины и Нацгвардии в районах населенных пунктов Новоалександровка, Евгеновка, Карловка и Розовка Донецкой Народной Республики. Отразили 59 контратак штурмовых групп противника в районах населенных пунктов Архангельская, Семеновка, Очеретино, Соловьево, Новгородская, Уманская, Нетайлова и Бердычи Донецкой Народной Республики. За неделю на данном направлении Вооруженные силы Украины потеряли до 2475 военнослужащих, 4 танка, в том числе 1 «Абрамс» производства США, 20 боевых бронированных машин, 27 автомобилей, боевую машину реактивной системы залпового огня производства Хорватии. Кроме того, в ходе контрбатарейной борьбы поражены 23 орудия полевой артиллерии, из которых 5 самоходных артиллерийских установок «Паладин» и 3 гаубицы М777 производства США. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили тактическое положение, а также нанесли поражение формированием 3 бригад Вооруженных сил Украины и 3 бригад теробороны в районах населенных пунктов Угледар, Великая Новоселка, Водяное, Владимировка Донецкой Народной Республики, Червоная и Дорожнянка Запорожской области. Отразили 2 контратаки штурмовых групп 123-й бригады теробороны и 21-й бригады Нацгвардии Украины в районах населенных пунктов Старомайорская и Урожайная Донецкой Народной Республики. За неделю на данном направлении потери противника составили до 965 военнослужащих, танк, 9 боевых бронированных машин, 28 автомобилей, боевая машина реактивной системы залпового огня «Град» и 2 боевые машины зенитно-ракетного комплекса «Стрела-10». В ходе контрбатарейной борьбы поражены 20 орудий полевой артиллерии, из которых 4 польские самоходные артиллерийские установки «Краб» и 4 гаубицы М777 производства США.
Подразделениями группировки войск «Днепр» в результате активных действий освобожден населенный пункт Работино Запорожской области, а также нанесено поражение живой силе и техники механизированной и горно-штурмовой бригад Вооруженных сил Украины, 35-й бригады морской пехоты, 3 бригад теробороны, а также 3 бригад Нацгвардии в районах населенных пунктов Орехов, Вербовое, Нестерянка, Малая Токмачка Запорожской области, Никополь, Капуловка Днепропетровской области, Золотая Балка и Ивановка Херсонской области. За неделю противник потерял на данном направлении до 265 военнослужащих, 2 боевые бронированные машины, 15 автомобилей, боевую машину реактивной системы залпового огня «Вампир» чешского производства, 35 орудий полевой артиллерии, в том числе 14 гаубиц М777 производства США, а также самоходную огневую установку зенитно-ракетного комплекса «Бук». Ракетными войсками, артиллерией и беспилотными летательными аппаратами группировок войск за неделю уничтожены 4 вертолета Ми-24 на вертолетной площадке, а также 40 безэкипажных катеров на складе хранения. Кроме того, поражены дивизион зенитных ракетных комплексов «Патриот» производства США на боевой позиции, склады боеприпасов горючего и авиационная техника на стоянках 5 военных аэродромов. Авиацией и средствами противовоздушной обороны за неделю сбито 6 самолетов МиГ-29 и 1 Су-27 воздушных сил Украины, 31 оперативно-тактическая ракета «Атакамс» производства США и «Ву», 31 управляемая авиабомба «Хаммер» производства Франции, 15 противорадиационных ракет «Харм» производства США, 199 реактивных снарядов «Хаймерс», «Вампир», «Град» и «Альха», а также 329 беспилотных летательных аппаратов. Только за последние сутки на территории Крыма и Черноморского побережья Краснодарского края сбито 123 украинских беспилотных летательных аппарата самолетного типа. Силами Черноморского флота за прошедшие сутки в акватории Черного моря уничтожено 25 украинских безэкипажных катеров. В течение недели на линии боевого соприкосновения сдались в плен 63 украинских военнослужащих, из которых 48 в зоне ответственности группировки войск «Север». Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 601 самолет, 274 вертолета, 24 234 беспилотных летательных аппарата, 522 зенитных ракетных комплекса, 16 058 танков и других боевых бронированных машин, 1303 боевые машины реактивных систем залпового огня, 9635 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 21 000. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.